Добрый день! В эфире программа онлайн по ДИИ третьего сектору Института развития креативных технологий Томас Медиа. Сегодня я, Наталья Кириченко, город Судак, ведущая этой программы. Тема – гендерные стереотипы. И вопрос, который мы обсудим – правда ли, что мужчины – кормиться семьи? Сегодня с нами Юлия Гончар, эксперт по гендерным вопросам. Юлия. Доброго дня, рада витать вас из города Черкасы и рада, что вы поднимаете такую важную тему гендерную. Татьяна Голосовская. Татьяна. Татьяна с нами. Татьяна отошла. Ирина Таран. А, доброго дня, Ирина Таран. Место, боряты, громадское организация, журналистка. А Анна Кохан. Анна. Анна Кохан, город Львов, Институт развития креативных технологий, масс-медиа, пускающий редактор. Ярослав Баранов. Здравствуйте. Город Евпатория. Институт развития креативных технологий. Массмедиа. Андрей Мартынюк. Всем привет, так как угу. Итак, мы с вами обсудим очень интересную тему сегодня. Мужчины, кормильцы семьи. Так это или не так? Давайте первый вопрос зададим нашему эксперту. юлия что вы думаете по этому вопросу? Ну, я считаю, что это стереотип бесконечности, это такой миф. И ученые даже это исследовали, объяснили, что... Навіть у давні часи, неандертальці, не, не чоловіки забезпечували її родину їжею, а жінки, бо вони приносили продукти, горіхи, дині, пташині яйця. Тому посилатись на те, що чоловіки-здобувачі і вони там заганяли мамонтів, це все є міф. Я вважаю, що ми сьогодні спростуємо цю тезу в нашому ефірі. Тобто, mm -hmm. Анна, як ви вважаєте, в современному мірі мужчини-кармільці сім'ї і як? Yeah, ну, я думаю, якщо це все скасувати. Русские, как бы не До стоит этого женщины. делать. Мужчины и так в наше время не очень являются кормильцами семьи. <сих> если их еще сломать, <сих> я думаю, А зачем, не а стоит зачем мужчин-то ломать? Ну да, да. Зачем? зачем Нет, но если сейчас доказывают, я... что они не являются кормильцами семьи. Проверить? Зачем а, это делать? Анна, а, вы хотели сказать не ломать мужчин, а просто сказать о том, что они не кормильцы, так нельзя, да? Кормильцы Конечно, могут от этого быть не быть надо женщины, говорить. Как мужчины, да? Ярослав, вы Просто не думают, семь... что это так и есть? А, Они вообще знаете, расслабиться. Ну, я еще как бы не встал на ноги, у меня нет своей семьи. Я говорю, еще молодой человек, да? Я еще молодой, да, но с самого детства я... у меня было очень много работ. Во-первых, потому что мне... у меня как бы хобби, вот, и мне надо было зарабатывать самому на свой байк, вот, и при этом я еще помогал матери. Но Ты... думаю, когда у меня будет семья, конечно, я буду главным главным, или, главным кормильцем? или кормильцем. Ну, главным кормильцем, то есть я хочу, чтобы моя жена работала. Она, я хочу, чтобы она как нормальная жена сидела, как нормальная мать сидела с детьми. А если она конечно, захочет и с детьми буты и реализовывать какие-то профессии, навжавы и перестанет она любить? Не, ну конечно, профессии пускай, то есть, ну я имею в виду не такую сложную работу, как а, есть у многих, которые уходят рано утром, не видят своих детей и приходят поздно ночью. Я не хочу такого то есть вы готовы вы готовы на себя я готов, взять да, материальное конечно. обеспечение семьи, чтобы я ваша уже жена, давно думал, да, да конечно реализовала себя как мать, как жена да, и в творчестве да, там да. или не знаю, в профессии своей, да? Да похва похвальное, похвальное решение, похвально, похвально. А, похвально Татьяна Татьяна, что Вально. вы думаете по этому вопросу? Татьяна, здесь с нами, Татьяна? Здесь, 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 здесь. К сожалению, да. в сложившихся условиях нашей жизни я не буду говорить о других городах. Не знаю. Но в нашей жизни основным добытчиком являются женщины. Угу. Ну, может быть, это более гибким мышлением. Они более лобильны более предприимчивы. Угу. Вот, поэтому понятное дело, что реализоваться женщине проще. А, Ирина, а как вы думаете, вот как в вашей личной ситуации? Мужчины кормили в семье? В моей личной ситуации все 50 на 50. <связать> иногда бывает 60 на 40, иногда 70 на 30. Это но химило. в целом. Но, да, да но, но в целом, вот, например, мне, если честно, мне самой приятно иногда заработать больше, чем э, мой мужчина, мой мужчина. Угу. Э, я давайте себя чувствую себя давайте... более независимой. Поэтому... А, а как он себя чувствует? Он себя чувствует? Ну, я скажу так, мы уже мы в браке 20 лет. У нас такие более больше уже такие дружеские отношения, мы друг друга понимаем в этом. То есть вы поддерживаете, Если вы его, да, почему? И все хорошо. Да? Потому что, ну, понимаете, жизнь ведь она не, не настолько проста. Если да. сегодня у него что-то получилось, ну мы порадуемся. Да. Вместе. Да? Конечно, Если сегодня вот у него месяц, получилось... Я, я подарю, принесу подарок там в виде там каких-то зеленых или, или там еще какой-то валюты, почему бы и нет? красивых, красивых бумажек, да? А, да? Давайте спросим Андрея. Андрей, как в вашей ситуации? Вы кормили семьи? Я, собственно, так, будувальник я думаю, что это каждый раз должно приниматься компромиссное решение или консенсус, на что сейчас сказать. То, то не можно действительно... Требовать, да? Нельзя требовать. Быть -то водовальником. люди Это человек для себя решить в первую очередь. Замечательно. Хто у нас ще хоче висказатися по цьому вопросу? Юлія. Ну я думаю, продовжуючи те, що сказав Андрій, так що сама людина має вирішувати, і крім того, якщо це пара, то компромісно мають вирішувати чоловік і жінка, чи учасники цієї пари між собою. І кожна жінка також, також вирішує. Mm -hmm. І так само і чоловік, і я думаю, що неправильно там приховувати, ховати свою зарплатню, щоб не образити свого чоловіка, тому що вона в тебе більше, і не дай богу, з, з нього шапка впаде. Тобто мають бути відкриті відносини, чесні, і така ситуація зараз, коли насправді жінки дуже часто зм... І хочуть або змушені заробляти єдине, що так. Я ще хотів сказати, що mm -hmm. домашні обов'язки на жаль від жінок нікуди не діваються в цій ситуації. Тому, якщо компромісне рішення по роботі, то має бути досягнене і компромісне рішення по домашній праці і вихованню дітей. Замечательно звучить. Yeah. Я <laughs> целікове полечуться. Гласна дабо, якщо все говориться на двох, також все mm -hmm. Mm -hmm. так. Хреба, Кто нам еще расскажет, кто нам еще расскажет по собственному опыту. Может быть, кто-то встречал такие семьи, где... То есть, в целом мы согласны, что это просто стереотип гендерный, что мужчины должны быть кормильцами семьи. На самом деле, не важно, кто зарабатывает больше. Важно, чтобы было согласие, скажем так, в семье. Ну, так, да. Если позволите, тут, тут uh, еще так само есть момент выхования. А в якій сім'ї виховується чоловік, в якій сім'ї виховується, ну тобто виховується майбутній чоловік і майбутня жінка. Він коли це також стає потім проблемою, коли ці молоді люди е, там створюють свої сім'ї. Там, де є рівноправ'я з самого дитинства, ну дитина бачить, що немає там різниці, хто заробляє більше мама там чи тато, однозначно, при створюванні своєї родини так само буде там ця жінка себе відчувати. Там де вона виховується там, скажімо так, про дівчинку, так? Да? там, де дівчинка виховується, mm -hmm. де, де там мама постійно пиляє свого чоловіка, що мало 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 коштів. То значно вона так само себе буде поводити, коли буде вже в дорослому абсолютно. і так ми з вами обсудили випрос гендерних стереотипів. Справді, що чоловіки повинні бути кормінцями сім'ї в ефірі. Програма онлайн події третього сектору. И с нами были Юлия Гончар, эксперт по гендерным вопросам, Татьяна Голосовская, Ирина Таран, Анна Кохан, Ярослав Баранов и Андрей Мартынюк. И я, ведущая, Наталья Кириченко, город Судак. Всем до свидания. Пока-пока. Наталья, -пока. Пока до -пока. свидания.